В Житомирі відбулася зустріч. Що ви можете по поводу цієї зустрічі сказати? Кого тут зібрали? Що ви говорили, яка ціль, мета? Бажано, як то кажуть, ваша думка. Наша яка... Думка і наше враження. Да. Ну, так як наша, це в троїчності я приймаю. Да? То есть ми приймаємо в трогічності, я є тіло, я є дух, я є вот. Ну, ми, ми, всі троє. Приїхали сюди з надією об'єднання, тобто щоб виставити якісь пріоритети. І Вважаємо, що кроки зроблені, енергія пішла. Найголовніше настроїти інструмент, щоб він красиво іграв. Гармонічно, да? Гармонічно вливався в оркестр. І коли оце гармонічне вливання буде настільки ідеальне, то люди будуть захоплюватися і віддихати, заряджатися, насищатися. І хотіти влитися в цю течію, от і примножити це щось більше нове, яке ми організовуємо. Так від зустрічі приємна зустріч, приємно, що зібралися люди, які хочуть опять же, сконцентрувати увагу останніх людей на те, щоб вони розвивалися, так як зараз дуже таке непростий час. От, і треба робити вибір, е куди рухаєшся вверх, вниз вліво-вправо, да, хоча б зробити вибір, бо на місці не вийде стояти. Якщо зависаєш, тоді значить, е приймаєш позицію mm -hmm. От, е Зустріч відбулася прекрасно. Е багато вражень, е багато інформації е І в одну сторону, і в другу сторону. Так що, е бажаю всім, хто був на цій зустрічі. Рухатися в такому ж напрямку да? і е... пробуждати, не, за... ну, не пробуждати, а відкривати інформацію для людей, які захочуть теж, е... приєднатися і е... построїти майбутнє. Наші серця, ваші серця відкриті? Так. Для кого вони відкриті? Серця відкриті для е... взаємної е... поваги. для разумения и для создания Единого Накрыла. Всем здравия! Вот, я на начале пути всего лишь. Но после даже вот этой вот встречи не просто напитываюсь, а получаю колоссальный опыт, колоссальное развитие. А самое основное, то, что вот уже здесь сказали, это то, что действительно личная встреча, она дает намного больше, намного больше понимания. Ты растворяешься, ты понимаешь, что есть рядом с тобой, какие есть действительно настоящие люди и что они могут принести. Поэтому создание общности это ну, основной, основополагающий такой момент в этом плане, потому что э, в одиночку мы действительно разрознены. А для того, чтобы э, немножко подняться и показать, э, нам, нам нужно э, держаться друг друга. Но держаться друг друга. Это значит о том, что мы действительно доверяем друг другу, это в первую очередь. Понимаем, у каждого есть свои предназначения, свое направление. Некоторые могут разговаривать, некоторые могут созидать, некоторые могут направлять, некоторые могут управлять. И для того, чтобы полностью создать общую такую силу... Нам, нам надо друг с другом не просто общаться, а ну, обмениваться теми же самыми энергиями Поток один, он единственный, который туда будет идти И в этом потоке мы будем действительно растворяться и созидать, и направлять И поэтому этот островок, который только-только вот начинает зарождаться вот, Он однозначно перерастет в материк Все, что вокруг нас сейчас происходит Это дает нам тот шанс протянуть руку тем, кто еще не понимает, тем, кто не осознает, тем, кто вообще еще Мне... просто даже не думает или даже думать не может, но изнутри они все таки искра есть у всех. эту искру нужно просто достать, взрастить и либо прислушиваться, либо не прислушиваться. у каждого там, естественно, каждый свобода выбор, край, выбора, свобода да? выбора, свобода воли. и те, кто ее действительно услышат, направят, они они и сами потом потянутся. И то, что произошло здесь, это, можно сказать, начало. Вот то количество людей, которое собралось, то, какие они разносторонние, то, что они представили. Все было во благо и все было с открытой душой. Поэтому наслаждаясь этим, обучаясь, развиваясь, мы приходим к определенному И отдыхая, да? И отдыхая тоже, потому что отдыхать, сами понимаете, постоянно вот в работе, в чем-то, в чем-то, в чем-то ты... Не всегда получается. Не всегда получается. Ты должен совмещать все. И тогда у тебя будет просто максимальный только КПД, этот взрыв, и эта энергия просто разольется. Поэтому... То, что произошло, это, можно сказать, ну, для меня это первый шаг, для кого-то уже совершенно другой. И то, с кем познакомился, то, какие люди есть, будут, и они будут дальше э, открываться вот, в нашей мерности И исторически, можно сказать, э, наши души будут нам приходить и открывать те знания, от которых мы сейчас полностью закрыты были сейчас это пошло. Поэтому благодарность тем людям, которые, которые организовали это все. Благодарность, что мы собираемся. И всех благ, всем Развивайтесь, собирайтесь. И у нас все получится. Благодарю. Дякую. Ну, Марина, что вы скажете по поводу встречи в Житомире вот здесь, в этом прекрасном месте, как говорится, которое, я думаю, всем понравилось. Ну, выскажите свое мнение, что вы, как вы, какие ощущения, какие знания, может быть там что-то вам не согласны, может наоборот что-то вы подчеркнули нового. Ну, одним словом ваши впечатления, ваше настроение, ваши. ваши ну... Единственное, если вы, то это как к телу, душе и духу или только на ты поскольку здесь собрались люди, которые уже на уровне души почувствовали единение, а значит на ты, да? как к свету. Да. Вот. Я здесь была рада встретить и знакомые лица, но в основном много знакомств, новые, новые встречи, и это совсем другое. Чатов сейчас много, общений много, конференций много, это не то. Когда идет вот это личное присутствие и встречаются глаза, то есть ты чувствуешь действительно тогда уже кожей, кто чем наполнен, какие у кого цели, задачи и намерения. Мне очень понравилась сама атмосфера, организаторам отдельная благодарность, поскольку я была с детками, получилось совместить и отдых, и вкусное питание, и проживание в прекрасном месте, и правовые беседы, и обмен опытом, конечно. Была рада поделиться опытом по теме, которая сейчас у меня ведущая в моей деятельности, это школа. Вот Сергей был на встрече, и у, нее, у него строился пример именно на школе, поскольку жизнь это и есть школа, через устройство школы легко понять, в принципе, кто мы, какие мы роли выполняем здесь, да, и как это все устроено. Эта тема вызвала большой интерес, поэтому делилась своим опытом по созданию семейной, скорее, народной школы, народной, да, нашей родной. Радует, что осознаются взрослые, а на, своей, на примере своих детей я вижу, что друзья они собираются не по возрасту и по классам, а по уровню сознания и по крепости духа. И я очень горжусь и рада, что у моих сыновей вот такие друзья, как, ну, то есть мои друзья и их друзья. Поэтому это встреча друзей в Житомире прежде всего. И мы создаем общее поле, общее намерение, провели несколько сильных, сильных практик для того, чтобы не просто здесь в материи что-то писать, там, обсуждать, а чтобы на тонком плане какие-то намерения провозгласить и запустить это уже в пространство, оно уже исполнилось, можно сказать. Поэтому пришло время, прекрасное место и наметили на будущее определенные шаги. Было интересно послушать Опыт других людей, который тоже такой своеобразный. А наша мудрость в чем? В признании вот этого многообразия и соединения. То есть все пути хороши, да? ну, направление у всех одно. То есть путь к свету, а тропинки дорожки сходятся воедино. А и как Вы считаете, что такое субъект публичного права? Субъект публичного права, прежде всего, это уровень осознанности, это совесть, честь, дух это тот кто готов взять на себя ответственность прежде всего вполне это осознать избавиться от страха его нет это только в уме и утвердить свою волю то есть стать сам, самому светом человек это и есть искра света это дитя творца и готовым быть проявлять себя в публичном пространстве и вступать в правоотношения как уже э, действительно субъект права, который э, может нести ответственность и в то же время выполнять э, управленческие функции на другом уровне. То есть уже исходя не из коммерческих целей торговых, а из совести, чести и чтобы было во благо. И общественных интересов. Конечно, да. То есть чтобы э, это было заметно, видно, то есть чтобы общество это строилось не на каких-то вертикальных там, пирамидах, управленческих, а чтобы так, такая была уже новая нейросеть, созвучная тому времени, где каждый на своем месте делает свое дело. Вот у нас в школе есть наставник Александр, он любит все сравнивать с пчелами. То есть пчелиная семья – прекрасный аналог такого общества. И вот как у пчел все организовано, каждый трудится, да, никто не каждый на своем месте, на своем месте и никто никого не, там, никак не пере, Крикивает, там, да, не ущемляет. На этой встрече с Сергеем обменивались знаниями, он разбирается в нумерологии, например, и каждый из нас любым инструментом, этот либо другой, должен разобраться, кто он, и развивать себя, делать из себя лучшую версию, то есть вычищаться от эго-структуры, эго-программ, которые. То есть жить гордынь, во благо других, да? Вот сначала собой вот каждый занимается, а потом уже мы соединяемся на уровне волны. То есть мы уже созвучны на определенной частоте. И там уже нет вот этих проблем, когда кто-то соперничает, кто-то завидует, агрессирует, там доказывает. Это все уже там не существует. И я вижу в том, чтобы мы туда пришли именно таким путем. Каждый из себя вычистил все, что не созвучно этому времени. Завибрировал ну, на высокой частоте и соединился уже в новом качестве. Я так понимаю, как просто. некоторые люди говорят, сначала нужно развиться до своего, как говорится, я, да, вот этого, типа, ну, один, одиночкой. Развиться сначала самому, а потом свиться в общее коллективное, как говорится, сознание, там в одну общую энергию. Да, дело, общность, развитие, это мы идем каждой своей тропинкой и усиливаем себя здесь. У всех же разные интересы, разные задачи души. Не нужно всем делать одно и то же. То есть в этом не будет для Вселенной, в принципе, особого толка и прогресса. А вот в каждом есть искра и талант, он свой. Поэтому и нам нужно, чтобы в этом обществе были все направления закрыты такими людьми, которые чувствуют что это вот мое, это мое, там прекрасно, там кто-то там, я приготовлю вам ужин, там помимо, то есть право правом, а это еще и устройство вообще нашего быта и всего прочего там, а я знаю, как электричество там где-то э, альтернативно, да, сделать, оп, отключили, и вот каждый свое что-то умеет, это прекрасно, то есть э, и сразу говорю, вот некоторые люди, я не могу, у меня нет дара, таланта, речи, слова, там, убеждения, но мы и сильны тем, что у тебя этого нет таланта, у меня есть. То есть я делюсь своим талантом, ты делишься своим на благо общего дела и все. То есть поэтому вот пусть выдохнут те, кто там от природы не не любит там да много читать, копаться в каких-то кодексах и законах, делай свое дело. То есть оно обязательно, что У тебя лучше получается, общность. да? Да, усилься да. в этом. И ты тогда будешь вот этот энергообмен совершать уже не от того, что... Фух, выучил там, могу теперь быть тоже там равным собеседником. А ты в другом этот обмен совершишь, и другим людям приятно будет с тобой тоже делиться и опытом, и знаниями. То есть мы для этого многообразие <появляем> проявляем в да. этом мире. Добренько, Поэтому, благодарю. Да, встреча творцов. Всем здравия. Мы, меня зовут Игорь, мы находимся в Житомире. На встрече единомышленников. И что сказать? Сказать, что я очень рад, что сюда попал познакомился с этими интересными людьми, которые очень, ну, как бы сказать, много развивается в направлении, в каждом своем направлении, и интересно там информацию взять, там информацию взять, там информацию взять. Ну, много информации, ну, которую надо еще переосмыслить, переработать, много ну, такой информации, что еще не понимаешь, ну, как бы начинаешь вот это все осмысливать. Ну, уже много чего начинаешь понимать. Ну, как бы я за себя говорю, что да, раньше что, э, такой, такая информация она не заходила в юриспенденции, там, в духовном развитии, там, во всех направлениях. Сейчас она заходит уже более, более, так сказать, ну, как сказать, ну, уже понимаешь и эту информацию. Более Здесь... видна картинка, да, общая? Да, Через да, общую. да. Что у нас очищается? происходит? мусор выкидывается. Да, да, ряется, уже начинается, да, сам очищается, да, мусор уже оставляешь там где-то позади, а ты идешь вперед, и цель стоит, и ты вот идешь к цели, к развитию, уже, ну, как бы и вокруг себя тоже меняется, то есть я буквально там пару месяцев назад даже не ожидал, что я могу присутствовать на этой встрече, но как бы запрос, наверное, вот... Вселенная получила и дала вот такое вот, ну, хочешь, но вот присутствие. Так ты же стал двигателем этих поездок. Ты же скажи, как ты стал двигателем этих да, поездок. Да, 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 да. Я ну, же не знал о а них даже. Он, человек. Ну, это как бы развитие, оно еще и развиваете духовно. И вот природа вот эта, да, вот, э, отдых взаимодействие с людьми, с интересными. Ну то есть вообще все прекрасно, все супер буду двигаться и дальше. А что здесь было вообще? Ну как вы отдыхали, как обучались, как, допустим, общались, а, а, а все? Как это происходило? Оно происходит, обучающий даже момент отдыха. То есть ты отдыхаешь и с кем-то общаешься. Например? А? Например, что вы можете? Ну вот я знаю, вы ездили, как говорится, на озеро, да? Время, на речку. Да. Что там было? Как вы общались? Как? Можете? Ну, мы плавали вот на как он, корабль, пароход или как он К, там правильно да. называется. Катамаран, Катамаран да. Катамаран, да, мы плавали на катамаране. И вот эта вот природа даже там, там, ну, вот дикие, сказать, такие места, вот оно вроде бы в городе, но все, все равно мы отплыли, дикие, дикие места. Там айс, там еще что-то. И вот это вот душ, ну, душевный такой покой, вот такой, ну как, мир в душе. И ты просто наслаждаешься, вот наслаждаешься природой. И говоришь, о юриспруденции, о взаимоотношениях, да? Нет, ну там уже, ну как бы там кто-то и говорит, а ты не ну и говоришь, само собой, тоже от юриспруденции, но все равно ты наслаждаешься, у тебя наслаждается вот этим вот душевным покоем, природой. Вот такое, ну. Ну, я не знаю, заряд енергії на очі бога. Але... Я понял. зрозумів. всем. всім, развивайтесь. розвивайтеся. Була опробована нова форма навчання, розлікательна ігрова. Да, да, да. Доброго дня, Микола Іванович, друзі, глядачі. Відбулася зустріч у тумері. Маємо декілька питань. І хотілося б донести, яка ціль була. Но для общества. Какая цель была встреча? Ну Цель была ну, встреча поставлена мною, собрать самых активных людей, которые имеют род, семью, духи братства, духовно развиваются. для их объединил. В первую очередь я с теми друзьями, с которыми уже маю, э, ну, не первый год встречаюсь, ділюся делюсь информацией, делимся э, знаниями. Вот. Поэтому вот эта цель была Собрать, в первую очередь. Ну і в те час приглашалися і інші учасники нашої правової системи вернее, наші правознавці, правозахисники для цієї зустрічі. Як гості? Добре. Ну, значить, знаємо, що було б біля 30 людей, да, були різні регіони з, із України і місцеві. Як взагалі відбувся процес? Взаємодія? Ну, по-перше, я завжди мої, скажімо, наблюдання показали те, що на перший день люди знайомляться, на другий день спілкуються, а на третій день вже і роз'їжджатись важко. Так, так. так, так. Тому що спільна у нас, як така кажуть, ідея, спільна у нас оказується, Взаємовідносини, які будуються на тому, щоб не роз'єднуватися, наоборот, об'єднатися на тому, що нас об'єднує, ну тобто спільні такі вот інтереси. Тобто, ця маленька зустріч, вона чи вона дала змогу зробити висновок, що люди можуть об'єднатися, що люди можуть знайти спільну мову? Ну, я хочу сказати такий цікавий момент, що життєспособним є тільки то суспільство, яке строїться на Един, ну, на единых целях найти. И есть такое понятие однородное общество может быть жизнеспособно. Так вот мы создаем это однородное общество, как говорится, <связь> которое и будет только жизнеспособно. Потому что принцип разделяй власть, мы видим сейчас то, что у нас случилось. Это международное частное право, которое строится на э, таких принципах, как мое-мне, ну идет деление. А мы основываемся на основе Публичных интересов, то есть общественных, общих интересов. И такими, как говорится, субъектами публичного права является человек и гражданин. То есть, согласно юриспруденции, это кредиторы. Люди, которые на первом месте у них общественные интересы. Защищая общественные интересы, мы защищаем каждый свои. Так, так, есть такие выслевы. Тобто захист... в соціумі розвивається чоловік. Да. Ані відокремлено один від одного. Да. І захист права це в цілому захист основ життя. Все да. да, вірно. Е е е які, які напрямки обговорювалися, які ідеї, Яка, от, подальші кроки. Які? Ну, Мета вміп, не мета, а, так, це об'єднати тих людей дієздатних. які уже довели, и система их проверила, або проверяя дальше, але уже на іншому рівні, уровне їх э, осознанности. Поэтому мы, да, объединились в первую очередь те люди, которые вот, действительно уже прошли свой жизненный опыт. И хотел бы сказать, да что были такие, из всех приглашенных, которых мы людей приглашали, то есть всех людей активных, да, был такой человек, известный в интернет-просторе, да, как Виктор Викорчук, очень интересная людина, с богатым життєвим опытом, вот, поделился своими, так кажуть, взглядами, Прислухався до наших, ну і поїхали, така, робити свої висновки. Я так вважаю. Тому що спочатку, ну, якось, знаєте, по привичці в началі люди насторожені, а потім, як говориться, обнялися і попрощалися. Так, дійсно, Віктор Викальчук, надзвичайний чоловік з багатим життєвим досвідом. так, ну І це добре, що він долучився до цього процесу. Добре, тоді вітання всім. Да, всіх, продовжуємо ми далі розвиватися, діяти, як така, встановити у нас відновлювати конституційний устрій в рамках цього проєкту, який передбачений законодавством України і міжнародними договорами. Микола Іванович.